Вот такой ремонтик в хрущевке затеял небольшой. Но решил перед заездом выровнять полы, чтобы не скрипели деревянные старые. Не сообразил ранее снимать видео. Здесь были, значит, доски, но они и есть. На них ДВП снял. Вот. И выровнял с помощью глухарей и сверлением длинных саморезов. То есть пол уже не скрипит, когда по нему ходишь. Здесь будет либо ламинат, либо линолеум. Скорее всего линолеум, потому что, ну, это кухня, да. Вот. Но в процессе захотелось увеличить ванную и туалет и объединить. То есть здесь они раздельные. Вот такой вот пол красивый у нас тут, который уже не скрипит, потому что вот закручены здесь глухари, длинные сантехнические болты и саморезы по лагам. Вот. И тут есть такой шкафчик замечательный, советский, деревянный, который съедает где-то полметра от стены. И, в общем, теперь я его расколачиваю. И вот этот вот чудесный простой ремонт с фанерой превратился вот в это все. То есть надо будет разбирать вот эту стену, расколачивать вот эти ящики. Соответственно, здесь расстояние увеличится, свободное пространство. И вот эту стеночку вместе с объединенной туалетной и ванной я перемещу где-то, ну, сантиметров на 60. Это будет достаточно приятно. Вернее, делать это будет совсем неприятно. Вот, но при этом будет более-менее большая ванна с туалетом объединенная. Вот так, такие новости.